Всем привет! Всем привет, вы на канале Max Show for Kids, и сегодня мы идем смотреть на поезда. Дизель стоит. Ой, Сава, иди смотри. Макс, смотри, здесь трактор есть. Сейчас будет ехать здесь поезд. Смотри, выезжает. Это скоростной какой-то. А где ты? Треть ходит аурус. Наш любимый маневровый тепловоз. Что не проводят. Более еще назад едет там просто. Но он останавливается, значит ночью уже. На остановку едем. Авария! Нет, не авария. Ну ночь сейчас настала. Вот, он, видишь? О, снимай видео, смотри. Видишь, там? Снимаю. Ты пошла, ты решил. Надо деньги, ты хочешь длиннее еще Смотри, как пиратный. А это несется, смотри. Вон, смотри, поехал. Здесь старательная штука. Пароль даже выехал.
Наступила ночь. Там вообще не следует. Как они могут спать не следует? Что они дома. Ну, наконец-то запустили. Куда можешь едет? Когда он едет, на станцию, наверное. Знал, что на бабочек камера стоит. Да.
Как тебе макет? Круто. Ставьте лайк, подписывайтесь. Канал. Всем пока-пока. Пока-пока.